В ночь с 13 по 14 июня на участке дороги от 20 по 23 километр главной трассы республиканской сошла сель, и эти участки были серьезно повреждены. А сейчас мы находимся в поселке Чагрыбш. Здесь сильно пострадали домовладения, и чудом тогда обошлось без жертв. Сюда наша съемочная группа вернулась вновь, чтобы посмотреть на то, как идет процесс ликвидации последствий стихии. На Гагрский район пришелся весь удар стихии, хоть и с разрывом в неделю он усложнил задачу по ликвидации последствий. Ведь решение одной проблемы усложняется в разы с появлением новой, еще более серьезной. Потому здесь, в Чагрыбше, процесс ликвидации немного затянулся. Так пояснили в администрации района. К нашему приезду работала спецтехника. Почти сразу после стихии здесь расчистили главную проселочную дорогу, которая ведет к другим домам окрестности. На эту работу потрачено более 5 миллионов рублей, а двум пострадавшим семьям выделили 1 миллион 500 рублей. А сейчас убирают насыпь высотой, достигающую более 2 метров. На этом месте было домовладение ветерана Отечественной войны народа Абхазии, бойца десантно-штурмовой службы Эдельвейс Юрия Левченко. Он и его супруга, сыновья и отдыхавшие здесь туристы в ту ночь пережили большой стресс. А на утро, увидев все масштабы во всей красе, хозяева дома впали в отчаяние, не знали, за что браться. Одно из помещений дома стерто с лица земли, как и заботливо разбитый сад, огород, непосильным трудом нажитое имущество. Хозяйка при помощи соседей и родственников то, что осталось от дома, привела в порядок. Остается надеяться, что спецтехника будет работать без выходных, и тогда, возможно, эта территория, как и прежде, станет двором, по которому можно спокойно ходить. А как к вам добраться можно? Можно вот подступить, вот так вокруг. Моста нету, моста смешно. По огороду, что творится, это ужас. Годами я его не покину. Дом Каму Трапезаняна и два соседских домовладения, что находятся в селе Лдза, отрезаны от главной дороги. Здесь был полноценный бетонный мост, который смыло бурлящими потоками воды. Каму держится за голову, говорит, устал. На протяжении 2 недель он и его семья пытаются сохранить уцелевшее. Но масштабы здесь, в Лдза, слишком большие. Там, где был курятник и огороды, сейчас повалены огромные бревна. А главное, уцелел сам дом. Есть где спать. А стиральную машинку, скорее всего, удастся реанимировать. Дождались мастера. Где гостиница, там, конечно, очень большой это которые не подлежат вообще это восстановлению. Да. Конечно. Ну, почти 10% можно восстановить. Да. Да. Нет гарантии, но есть надежда, ведь новая стиральная машинка обойдется куда дороже. Эта улица в селе Лдза называется Речная. Живущие здесь пострадали достаточно сильно. Обязательно помощь будет оказана. По возможности, как говорится, всех мы обошли. Акты составлены. В других местах в селе работает другая техника, именно которая задействована по дворам. Трактора и КАМАЗы. Рабочая сила была, сегодня ее нет, но рабочую силу прислали нам тоже администрация Гагрского района, помогла очень сильно. Около 15 человек за раз приезжали, мы их распределяли по домам и помогали населению. Более 50 домов мы уже помогли. Еще будем работу проводить. Еще не все, это не так легко, как оказалось, как мы думали. Своими силами и при помощи соседей последствия стихии устранили в доме Леринодия. Несмотря на илистые грязевые потоки, на радость хозяйки уцелели благоухающие розы. Правда, от зеленого двора остался лишь высохший ил и камни. Как и многие другие в этой семье, писать заявление не стали. Сочли свои потери не столь масштабными, чтобы помогли тем, кто нуждается в этом больше. Площадку, ведущую к дому, уже расчистили, а на веранде сидят гости-туристы. Наводнение не стало преградой на пути к традиционному отдыху в этом доме. Знали, что наводнение, знали даже, что здесь, понимали, какие здесь объемы этого наводнения. Мы не побоялись, мы уже 12 лет ездим к нашему дорогому хозяину. А что делать? Это жизнь, это стихия. Помогали немножко. Так что, как... И в радости надо быть вместе, и в горе надо быть вместе. В доме семьи Хашба в селе Алахадзы пострадали комнаты 1-го этажа, техника, мебель, не заводится одна из машин. Отошло напольное покрытие в комнатах, двери распахнуты, сохнет все, что недавно оказалось под водой. Стиральная машина, посудомоечная машина,
гарнитуры всякие, много чего, если честно. Машины тоже пострадали. Вода прям зашла в машину. Вы написали заявление, уточните, пожалуйста. Да, к нам приходили, с администрации приходили, выписывали все, что надо, что пострадало, техника, аппаратура и так далее. Дом Хачика Буюкляна в Псахаре оказался подтопленным на 2 метра. Здесь, как объясняют местные жители, сошлись 2 потока – реки Ольгинка и мелкого ручейка. Забот хватает, говорит хозяйка. Потеряно многое, но жизнь не останавливается. Под ветвистыми мандаринами на лавочке сидят соседки со своими малышами. Чуть позже к ним присоединится сама хозяйка и обязательно отвлечется от забот и немного отдохнет. Живописный ручей, который берет свое начало у родника длиной не более 700 метров, напрочь смыл участок дороги. Конечно же, пострадали домовладения. Жители села активно обращаются в администрацию с заявлениями. На данный момент их количество достигло 70. Здесь были ямы по 1,5 метра. Вот людей, вот дома, частный сектор, что и дворы, все было затоплено. Что касается этой зоны, быстренько решили, люди могут спускаться и ездить по своим делам. Все. Ну, есть другие тоже, у них материальные утраты, как говорится, но это уже второй этап. Помощь не только от государства, народ тоже очень так дружно помогает друг другу, помогая соседям. Волонтеры нам очень сильно помогли. Первые 2-3 дня очень печальные были. Просто мы не знали, откуда начинать. Если в Псахаре из берегов вышла мелкая речушка, то в Алахадзе ближайшие территории были потоплены из-за вышедшей из берегов воды в каналах. Их, согласно правилам, необходимо расчищать регулярно, а разгулявшаяся стихия пробила дамбу и изменила направление русла, поэтому ведутся берегоукрепительные работы. Она высотой примерно 3,5 метра. Метр в землю и дальше армопояса, блоки сборные длиной 25 метров. Ну, на данный момент готов проект на нее, пока готовится сметная документация. Какие-то бетонные конструкции, потому что остатки мы увидели, и, как говорили местные жители, там какие-то были бетонные конструкции, они не выдержали, их сломало и снесло. Вот за ремонтировали мост, потом еще дальше, вот Виноградная, вчера были, вот там тоже сейчас бульдозер туда перекинули. Там полностью все ливневые каналы, дорогу смыло, ливневые каналы заполнило материалом. Где-то в районе, не помню, там 8-9 домов вообще подъезда нету, дорогу забрало. Вот бульдозером мы туда перекинули. Сейчас завтра, наверное, перекинем туда экскаватор и тоже начнем работы. Подпорную стенку соорудят за 3-4 дня. После необходимых манипуляций приступят уже к работе на следующем участке. Несмотря на все еще не налаженный быт и неудобства, повсеместно встречаются туристы. Сами же пострадавшие говорят о том, как откликнулись соседи, и все помогали друг другу по возможности, не оставляя в беде. Одни надеются на финансовую помощь администрации, другие и вовсе только на себя. Во всяком случае, часть пути по ликвидации последствий стихии пройдена. Комиссия по оценке последствий стихии продолжает работу. 1219 домов мы обошли. Степень ущерба разная. У кого-то пострадал двор, у кого-то только забор, у кого-то весь первый этаж. Разная степень ущерба. Около 400 семей, может быть, чуть больше, на сегодняшний день нуждаются в помощи. Значит, сегодня заседала комиссия. В эту комиссию мы включили глав сел и поселков пострадавших. Принято решение сделать выборку, разделить пострадавшие семьи на несколько категорий. 1-я, 2-я, 3-я категория. Я хочу отметить очень важный момент. В первую очередь будут рассматриваться те категории, которые на сегодняшний день остались без жилья. Далее, при рассмотрении всех заявлений других категорий, 2-х и 3-х, обязательно будут рассматриваться возможности семьи. Природа непредсказуема, и годы показали, что июнь и июль часто преподносят подобные подарки. Рука помощи в таких ситуациях крайне важна, как и сплоченность вокруг проблемы. Хочу отметить и сразу поблагодарить. Первые 2 дня спецтехника, частная в том числе, в районе работала бесплатно, совершенно бесплатно. Также необходимо отметить, мы о каждом скажем индивидуально. Предприниматели Гагарского района, люди, которые ведут коммерческую деятельность на территории Гагарского района, самостоятельно изъявили желание помочь администрации Гагарского района, помочь семьям, которые пострадали в результате стихийного бедствия.
За это время очень много предпринимателей запрашивали у нас расчетные счета спецсчетов сел пострадавших, и туда переводились деньги. За счет бюджетных средств Гагарского района все это время непрерывно работает техника. Также в особо пострадавших районах работает техника республиканская. По словам Ханны Гунба, работы, которые ведет администрация, продолжаются. Комиссии по оценке последствий стихии предстоит утвердить суммы компенсации и нанесенного стихии ущерба. Асида Мали, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.